Снова здравствуйте, подписчики нашего семейного канала, лайкеры, антилайкеры, гости канала и другие. Вот Чарли и все 8 штук уже на мой свет реагируют. Пришли тут я им хлеба белого черного. Она так черного чуть кусанула. Сейчас я мясо им принесу. Вчера разделал бобра, тестю снес с тещей, себе забил, им оставил. Ну и вчера пир был у всех. Кур, уток и собак. Чарли, не трогай ее, не трогай, не надо, пускай ест. Вот. Все 8 штук, все живы. Он рыжих 2, 4 черных, 2 белых черных. Сейчас им еще мясо принесу. Чайник поставь. Чарли! Не лезь ни хрена, не лезь. Не надо. Вот. Про кота сегодня показал вам, ролик сбросил с утра, но хитрый. Под конец начал уже на 2 лапы хромать. Вот. Это на будущее, кто говорит, что у меня Чарли ест хлеб, смотрите. Вот щенки едят, потому что им нужно, им обязательно зерно нужно, но вот подкармливаю как могу. Сейчас мясо обязательно, сейчас принесу, ты мой маленький, гляньте, глазки какие. Уже реагирует, это уже большое дело, то есть и эти щенки это единственные, кто лает, они как было раньше, вот слил полностью с бочки, оставил на весь день воду. Вот там сейчас покажу, все видно, вода осветлилась полностью, камень упал, вот, потому что сливалась полный день. Вот, снег все ушло, потом перья это соберу, ну и он зерно, все тут тоже видно. Рыба пока не выходит, ну, наверное, объелась, там стоит подо льдом, я здесь не видел ни одной. Но то, что она есть, это точно, потому что едят хорошо. Вот, вот елки. Еще принес 2 штуки здоровых, вот этих сюда положил, а потом сложу. Утки, вон, видите, в них скребутся, лазят хорошо. То бишь, все великолепно. Вон, надо еще им принести. Видите, как хорошо этот пенопласт съели. Голуби прилетели. Зерно плохо едят. Короче, в день по одной складываю, по одной чашке этой большой банки. Вот, кормушки так называемые. Практически не съедает. Вот. Ну и вот елки едят хорошо. Смотрел, особенно утки. Несутся все. Вчера так не очень хорошо, 4 яйца снял. Сегодня он посмотрел уже 8. Там сейчас на ваших глазах все заберем. Вот. Открыл, выбегают. Вон голуби. Вчера ни одного не попалось, не залетало. Летают. Одна сегодня слетела, по следам пошел смотреть, оттуда перешла. Ну и здесь, ну вот, сливал бочку, чистил специально и вычистил ее полностью, сейчас отключил и воду все слил. Вот. Ну давайте смотреть, сейчас будем забирать все на ваших глазах. Так, это уже садиться собирается, надо забрать, чтобы она села уже. Вот 2. Так, вот 2 зеленых, вот что села уже сразу. Здесь вот 3, но вот это лежало на земле, я его поднял, сюда положил, это теплое, это недавно еще слезло. Вот здесь оно лежало. Вот. Ну и здесь сейчас тоже заберу. Подождите, ребята, я им здесь чуть-чуть поменял. И здесь одно большое. Вот, 8 яиц мы с вами уже сняли. Сегодня тоже теще отдам. Здесь я чуть проветриваю, ветерок такой есть. Ну вот я вам показываю, что ничего не менял. Вчера досыпал, не знаю, пускай остается вечером. Ну, не очень стали есть зерна. Вот хлеб едят великолепно. А зерна что-то не очень. Так, пойдемте банку надо будет помыть ее. Хлебом мягкий приносил, много не стал. Тоже сегодня много не стал крошить. Ну, подъели хорошо. Сейчас вот видите уже сколько осталось. Ели хорошо, даже замечательно. Вот.
Сейчас банку помою. Вот. Тут, ну, это от мякишка, от хлебного. Тут капусту мать в ней давала, я яйца носил. Утиные. Тогда что нашел, я уже рассказывал, 13 штук. Она узор понаделала с ними. Вот. Ну, яйца мелкие от этих, от молодых, наверное, уток. Вот, пускай здесь все постекает. Здесь пакеты это собираем. Я поставил. Нора я поймал. Сегодня выложу видео, как я его, ну, уже, как он попался. Здоровый нор, очень здоровый самец. Вот. Поэтому как-то так. Сейчас это забубеним и пойдем дальше. Вот здесь давайте посмотрим, сидит тут, кто не сидит. Нет, там 2 яйца тоже. Ну, всего 10 яиц уже сняли. Вчера было 4 всего, сегодня уже 10. Вот. Так, еще на ту сторону потом посмотрим. Одно утиное должно быть и одна курица несется. Там сухо. Она... Так, вот они. О, поймали сачок. Вот они, одно утиное, одно куриное. Уже 10. Куриное больше, ой, утиное больше, видите как. Насколько больше. Вот. Это уже забрали. Ну и вот где нашли, я сюда сено бросил. Здесь тоже, если будет, сейчас забить. Так. Заходить заходят. Яиц пока я не вижу. Вот. Ладно, пойдемте дальше. Просто я еще охот не делал. Только пришел. Вот. Здесь раздел бобра. Вот нора, хвост упал. Распотрошил. Сейчас я его... Вот он. Хвост упал. Он здесь лежал. Вот. Вот бобр. А вот наш нор. Вот он. Мех черный. Показываю, уже я вчера ободрал. Ну и чуть почистил. Вот он на палке. Пускай здесь пока полежит. А этот пускай повисит. Это будем использовать. Вот они здесь все сегодня собрались. Собираются здесь. Так. А где наш хромой? Не видать его, что-то отличился. Он вылечился. А где он? А вот он. Что-то он жрать перестал. Ну-ка. Все равно еще хромает. Он уже, не знаю, что из желудка лезет. Ну, его надо уже рубать. Вот. Ну, они что-то здесь лазят. Вот как-то так. Ладно. Ну, вот еще показываю. Это бобровая шкура. Тоже великолепная черная. Гляньте. Великолепнейшая шкура. Обалдеть. И здесь вот нора. Черная тоже шкура. Вообще великолепнейшая. Красавица. Ну, я сегодня говорю, что выброшу все, что как поймал, что вот он хвост какой. Ну, если так по хвосту брать, вот он. Хвост с руку, короче. С кисть руки именно. Так. Сколько у нас здесь? Раз, 3. 5 градусов выходит тепла. Плюс 5. Ну вот, как-то так. Здесь воду включил. Сейчас яйца упакуем. 10 яиц уже есть. Вот. Здесь они ходят. Но одна утка слетела на улицу. Я по следам посмотрел. Вылетела в ту сторону. Скорее всего, селезень. Ну и потом вернулась. Здесь я положил снег. Вот еще двое глазят. Это путь сливается. Здесь я снег положил. Ножи замочил. После того, как вчера разделал. Ну и сейчас пойдем сначала собак покормим. Вот смотрите, вода замечательно идет в пруд. Вот так. И потом будем уже другим заниматься. Сегодня тоже небольшой репортаж сделаю. Буду переставлять все равно капкан. Сделаю оттуда, попадется, не попадется. Я нашел другое место, буду переставляться. Ну вот как-то так. Скоро все елками завалю. Вот, а посмотрите, особенно утки. Очень хорошо. Там и пьют, а от елок выходит, вот там лужа стоит.
скапливается вода, и от елок вот этой зеленки замачивается. Видите, хорошо пьет. Вот. И здесь елки по всей территории разбросаю, потом посмотрим. Ну, едят, я вам сразу же говорю, что в елках и сидят, и едят, и на них чистятся в них. Вот. Так что все великолепно. Ну что ты, голубоглазый. Ну и вон там. Так, пойдемте. Вода, наверное, уже слилась. Сейчас отключим или отключим. Капусту тоже хорошо едят. Вот, вот. Перья выкинем в мусор. А мешок вешаю и весь мусор собираю у него, потом выбрасываю. Нора не стал я им оставлять на еду. Я уже еще раз предупреждаю, что побоялся, что он все-таки может что-нибудь побочное принести. Ну а так, по большому счету, кроме хоря, можно любое мясо давать. Вот. Все, закончил я репортаж коротенький такой. Ребята, еще раз прошу, не пишите вы мне в Авито ничего, вообще ничего. Я не читаю, я сейчас удаляю вообще. Мне на электронную почту приходит 300 с чем-то писем, только те, которые отслеживают сами из 4 электронных почт. Отслеживается сама почта. Мне некогда читать, некогда вам отвечать, некогда с вами вести переписку. Вообще некогда, понимаете, у меня все по делу. Поэтому некоторые вообще по несколько дней со мной ведут переписку. Вот надо что-то на канале, там напишите, что вам ответить, на какой вопрос. Вопрос-ответ, вопрос-ответ. Ахинею с ошибками орфографическими и то, что вам не с кем поговорить, ну, ребят, ну не ко мне, пожалуйста. Честно говорю, ну некогда. Я вот снимаю репортаж, я еще раз говорю, я это в определенное время, вот пока чайник там, пока что-то, пока как-то, чтобы мне и детям это все осталось. А беседовать с вами, ну, по электронке мне некогда. Понимаете? У меня на телефоне все отключено, вообще все отключено, я работаю только через компьютер. Так что не надо мне мозг парить, пожалуйста. Вот. Если кого-то там обижается, кто-то там еще что-то, не обижайтесь, просто либо вы пишите. Вот не можете вы, например, без ошибок, я вам могу рассказать. Открываете Word и через Word делаете там предложения, даже вам запятые как расставить, как знаки препинания, как я делаю на работе, потому что там мне некогда. Мне дается минута 26 секунд на то, чтобы дать ответ. Поэтому там я так работаю. А так, ну нет у меня желания. Такую ахинею пишете, что извините, пожалуйста. Все, я все сказал. До свидания, удачи.